Всем здравствуйте. Скоро. Судья. Прости, Ники. Другая линия. До скорого. Сейчас думаю, это мобильная компания. Хоть живой. В общем, нужна будет тачка. Звони мне. Устроим. Поехали. Барыжа? Предпочитаешь закупаться в модном автосалоне? Парень, что надо, достанет любую машину. Так что, если нужно... Я учту. А что там Марис? Да что с ним случится? Цветет и пахнет. Дам по башке разок. И дело в шляпе. Он нужен живым, Джон. Ладно, живым. Окей. Непривычный расклад, да? Не по мне, да, но... Ты платишь, тебе и музыку заказывать. Будет живым. Чеки не пахнут. Все, начали. Старший брат. Частики. Мы не виделись с сестрой с похорон. С Мадонной. Помню, как Лена пела Джексу песенку. С днем рождения. Она была такой радостной. Теперь будет только тишина. Нет, вы только гляньте. Так. Да. Ну, сколько тебе? 10. А разве не 9? 10. Не, 9. 10. 9. 10. Что ж, тогда ты заслуживаешь 10 щекоток. Что? Раз, два, Нет, три, мам. 4, 5, Что, 6, мам? 7, 8, 9, 10. Подожди ты. Да уж, не прошло и года. Да, поздно. Но прости. Прости. Подойди. Посмотрим на тебя. Ты повзрослел. Ну да. Вот спасибо. Первый день рождения без Лены. Ну и как? Говорит все еще только со мной. Иоланда сказала, что это у него такой способ защиты. Иоланда? Психолог. Помогает мне. Ничего. Мы ждем. Трудно, но мы справимся. Джекс, Привет. Прости, опоздал. Ну, обнимешь? О, как ты вырос. Так, это что это? О, целитель. Круто. Решил выступить, да? принеси игрушку. Мы пока поговорим. Да, я скоро буду. Это так здорово. Ты вернулся. Прошу, скажи мне, что все изменилось. Изменилось. Луис Джексон. Главное. Я всегда буду заботиться. Как старший брат, да? Последний раз я был здесь на дне рождения Лены. Джексон ее обожал. Похоже, что... Ты все. Пропустил все веселье. Дети играли в Мстителя. Того парня из телека, что тачки угонял. Знаешь, меня, да? Джекс был мститель. Не угадал. Все они. Злодеем сделали меня. Ну, я им устроила. Еле справились. Жаль, опоздал. Я бы объяснил. Не пишу психолога. О, что можно взять?
Помнишь, вы с мамой болели, но папа Спасибо. сказал, ну что же это за день рождения без торта? Он был просто ужасен. Что это он играет? Горелый, кривой. Ну, Папа посмотрите, в своем отсылка к игре. репертуаре. И такого он натворил немало, но Какая? все ради семьи. Я не знаю, какой. Что-то я много болтаю. Ну, короче, если что, пишите в комментариях, что это за игра. Да ладно. Чё Конечно, случилось? конечно, продолжай. Слушай, полиция тебя мигом вычислит. Так, Знаю, где живешь. Замки-то надежные. Да кто вы? Что вам надо? Не боишься, Ники? что-то не так. Кто звонил? Да неважно, какой-то дурацкий розыгрыш. Как думаешь, он надежный? А голос знакомый? Эйден, перестань, глупости. Нет, он хочет забраться в дом. Да с чего ты взял вообще? Проверяй замки. Слушай, я как-нибудь сама, без тебя справимся. Ники, но мне не сложно. Эйден, ты опять за свое. Нам не нужна твоя помощь. Хватит уже лезть в нашу жизнь. Хочешь помочь, а выходит только хуже. Я пойду. Да, и правильно сделаешь. Обидели мальчика. Взрослый мужик и ерундой мается. Ну ничего, сейчас я отслежу твой звонок. На, давай, свяжем. Вот ты где. Вот черт. Ёшки, Он уходит. за ним. Я это принял. Угроза сильнее. Черт. Давай его догоним. Ну, опять светофор. А тогда так делаем. Вот так не больно было? Давай, идем там. Блин, вот как назло, я знал. Что все к этому двигается, что он меня тут сейчас возьмет и обманет. Ну, Прости, перегнула палку. Умеешь ты порой вывести из себя. ну да. Вернешься, обещаю, я не буду тебя доставать. Слушай, Эйден? За этим уродом гоняешься, да? нет, Боже ж ты мой! Ну сколько можно? Хватит геройствовать, Эйден! Хватит уже! взяни. Это я в туннеле не слышу. Нет, ты все прекрасно слышал. Прекращай, прошу. Алло, алло. Не слышу. Ты там? Мне пора. Ай! Чё он остановился? Слушай, если ты хоть секунду знаешь, хотя бы что? Давай. Есть. На тебе дубинка, по-моему. Есть. Так. Отделю навыков. Получили. Так, что прокачать? О, давайте вот это. Хорошая штука. Люба. Это что такое? Мосты. Мосты. Вау. Вау. Хоть. Мне что, знать надо было? Сейчас Достал по знал. рукам? Ну а то. Такие бабки за какой-то вшивый звонок. Некий пирс, да? Сказать про замки? Про ребенка? Ай, жесть, ну да ладно. Вот и молодец. За звонок ему заплатили кучу бабла. А можно нет? Кому это было нужно? Можно не залезть. Почему она меня
залезть нельзя. Что там в экспорте? ДЦ уже отозвались? Ну, вроде того. Проверяю тебя. Подожди. Ладно, тогда вопрос. Отследить звонок? Для тебя все что угодно. Так. И что это такое? Этот урод угрожал Мальцу. Нужен заказчик. Звонок сделан из района Лук. Это все, что могу сказать. Какой ему заказчик? А если я хакну центр сети ОС? Тогда я вычислю точку, откуда вам звонить. Все понял. Там должен быть Блюмовский центр сети ОС. Правильно? ДЦ как-то пытались его взломать. Не вышло. А потом еще и охрану усилили. Так что это... Осторожно. Быстрее не начинай. Спокойно. Я не спустил как пойдет. Я себе подумал, что я сейчас запью. Ключевая часть для охраны центра сети ОС. Эти ребята будут вооружены. Правда. О, репутация защитника. Мы будем пытаться за героя играть. Что? Злодея как-то неохота мне. Просто злодеям всегда во всех играх легко играть. То есть чисто после людей сбивай и все. Что тут было? Не могу меня прибить. Что там надо делать нам? Так, ехать сюда, да? А у нас есть какие-нибудь миссии? Только деньги вот эти. А, пойдемте взломаем эту вышку. Мы знаем, безопасность семьи главная. Сети ОС выходит за пределы камер наблюдения, используя там напоминание. Так, поехали. Так, блин, а то еще могут меня YouTube за это херенько опять забанить. Поговорим о мнении горожан. Да. Как живут лучшие люди в мире. Особенно хакеры. Как я стараюсь для них. Мой курс? Да. Давайте вернемся к вашему курсу. По поводу подсчета голосов. Многие считают результаты выборов фальшивыми. Для вас они тоже оказались неожиданными? Поймите, я знаю, что граждане хотят прозрачности. Избиратели сделали свой выбор, и голосование показало это в полной мере. С вами мэр Рашмар. Ясно? Итак, Так, сюда. Ага. Вы знаете, как бы... Отойди. Отойди, да. Осторожнее. Ишь ты, очкарик. По зубам сейчас надавил. Все, разошлись, все бы. Главное, такие согласовались и разошлись. Вообще нормально. Бежите, чё? Бежали. Заломаете я. Так. О, камера. Погруз. И чё погрузчик? Ага. Одна есть. Ты чё я взломал? Её, да, её. Так. Чё было дальше-то? Ясно. Не додумался. Я думал, она чуть повыше. А она тут оказалась. Все взломали.
Пожалуйста, поднимите нас. Все, меня больше нет здесь. Район разблокирован. Ничего. Я понял, что он разблокирован. Что он делает? О, мячик. Давай пойдем. Ну что? А сколько нагонишь? Так, 4, 5, 6 лошара. А, он еще и это. Ну да, на работе играет. Или ты не работаешь? А, нет, ты не. Простите. Я не понял, что он строительно работает по кепке. Тачка. Так и едем. Так. Что-то здесь происходит. Кто у нас потенциальная жертва? Так, нормально. Гол, беги. Блин. Я не думал, что это он. Ну ладно. Повезло, как можно сказать, даже. У меня денег. Так, 4. Блин, что там денег? Так. Ладно, тогда делаем, сейчас будем делать легко деньги. Так, я ничего, борчок из близкой семьи. Короче, в центр города надо его лить. Это куда-нибудь вот сюда вот. А, это лук не подключено. Сюда я даже вообще... Здесь есть низ карт. Фига. Мини-игры. Шахматы. Чего? Нет, знаете, одежда. Здесь семейный, где оружие где-нибудь. Дальше такое. Воспоминания. Ну что, поехали на каталку сомнителя. Начать контроль ценителя. Надо побыстрее искать тачку и валить. Конечно, копы могут привязаться. Так что нужно ехать аккуратно. Так, там тачка, значит. Выступал в цирке. Отправляй деньги за рубеж. По управлению гневом. А, значит. Вспыльчиво. Отправляем одну машину на поиски. Да, заметьте, блядь, как тут дождь начался. Стоять, не место! Угу. Черт, ранен! Спасибо, сам меня же.
Пускай повернуть, я фиг знаю. Блин. База, мы ведем погоню. Я был ранен. Он уже просто такой ранен. Подождите, сейчас я его прикрою. А вот теперь убит. На обочину, живо! Вот. Ранены! Стой! Будем стрелять! Давайте. Сейчас я его достану! Ладно, вставай. Нужна подмога! Стой! Будем стрелять! Это 50 раз вылетел. Я столкну его с дороги! Блин, я что не гражданки стреляют. Вот что ты на меня побежали? Еще я что был. Что На помощь! Стоять! Это приказ! Приказ. Уже что приказ Блин. Ой, извиняюсь. Ладно, едем быстро тогда. Я вообще во все врезаюсь. Как тут скрыться? Стоять! Не место! Где светофор? Светофор. Вот он. Все готово, да? Все это. Я хотя бы одного-то ранил. Сюда сейчас одного ранил. Останови машину! О, подпрыгнул, видишь? А я остановил. Солнышки, мать! О, все. Правда, там нет машин, так что не сработает. Он сам не остановится! Тарань его! Ты что такое сейчас забылось? Остановись! Так я остановился. Идем на таран! Ошибись быстрее. Это приказ! Шоку. Держимся в него! Вот видели, только что сбили Казанского. Тормози! Немедленно! Да. Вот это да я. Легко сказать, хочется скрыться. Его нужно остановить! Я не Сейчас прям его в пустил, воду сказать. Тормози! Ты знаешь, ну как хочу погнать? Вот так. Прижму его! О, поезд. Хватит! Остановись! Он по-быстрому выходит. Так, что все. Я продал был вниз, потому что сейчас машина просто взорвется. Не, у меня есть маленький шанс скрыться. Проверьте в переулках! Вали. Упустили объект. Мне назад! Вы чё, шутя? Ой, все. Объект сбежал. Мы сворачиваем. Сканирование CDOS запущено. Начинаю поиск. Ой, CDOS, я больше всего их не вижу. Все, капец. Я не успею просто сейчас результат. Сказал же, я засекли. Подозреваемый обнаружен и помечен. Нормально, взорван. Отправляем один усиленный наряд на поиск. Усиленный отряд. Это вам подарочек. Офицер попал в аварию. Пока от вертолета не избавлюсь, наконец. Не, мне не скрыться. Вертолет.
куда-то мне за крышу не зайдет. Ой, вперед. Отстал. Возьми чуть на отстал. Давай, взорвешь тачку, если возьмешь меня. Заграждение. Блин, да не мешай ты кофту. Вот тут. Вот меня вертолет сейчас догонит. Да, конечно. Давай, поехал, давай. Все. Стреляй. Мог бы я сейчас использовать просто там свои дочки, какие-то движения, типа, О, господи, это долго будет идти. Что такое чувство? Так, так. Я его протаранил. Насчет ран даже не читай. Вот он тупой. О, сейчас Ой. Ладно, еще раз. Попробуем. Теперь поосторожнее немножко. Или вообще просто сразу же угоним. Да вот, видите меня. Сейчас, давай, светофор вылезай. Я тебя сразу же грохну. Протараню его. Так, это... Если попал. Если попал в аварию, то мне повезло. Потому что у меня 0. А я мог только что их светофор. Пожалуйста, восстановись одна херня ответа. Батареечка, восстановись. Восстановись. А ну тормози. Чё? Чё я? Какого? Я влез. Я не вылезал. Шли. Ну, конечно, я не вылезал. Ой, ёшкин ты кот, я не вылезал. Что, случайно кнопку, что ли, нажал? Ладно, извините. Попробуем еще раз пойти. Патруль начал поиски подозреваемого. Блин, понял. А, лохушка. Честь. Все скрылся, по идее. Подонок не может спрятаться вечно. Быстро, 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 быстрее. Едь. Если сейчас уйду, то просто будет шиком скоро. Ну, конечно, я врезался в какой-то момент. Сканирование CDOS запущено. Ты не занял, типа. Не идет, да? Я быстрее. Если сейчас найдет, я ее вообще бросу. Все, меня нашли. Везут твою машину. Высылаю координаты. Как-то они появились. Так вот, о, сейчас светофорик у меня не сработает на руку. Да, блин, вы светофор сбили, падлу. А ну, стой! О, молодец, врезался один. Сильная патрульная машина уже в пути. Сильно патрульным. Какая усиленная? Ну чё, с усиленными шутите, наверное? Одна есть. Это если я не себе колеса спустил? Мне нельзя далеко уезжать отсюда. Идем на таран! Остановите машину! Кто остановит машину, если не будут говорить? Объясните мне. О, у меня опять черный двигатель. Я
мог быстро закончить это. А вот и как это ничего не делаю. Если они сейчас все не врежут сюда. Это вам. Что это изико? Еще одна. Больше не найдете. Сейчас быстро кругаем двери. А, и чай палец, сейчас во двор все изведет. Какой идиот это сделает, объясните мне. Мне надо будет вот так. Следи за мной, закройся какой-то все. Заткни пасть. На самом деле все, покинь. О, так сейчас коку. Здорово. Надо улить. Ёбаный сдохи! Его не видно, продолжаем путь. Продолжаем. Я успею. Мы его возьмем. Я успею. Я успею. Я успею. Усиленный патруль преследует подозреваемого. Надо разослать. Как сюда? Как сюда залезть? Пахать быстро действую. Это тупость. Все, готово. У нас получилось. Сколько денег? 2. Так мало. Сколько денег у нас? 4400. Упс, я случайно. Так, на контракт устранителя больше не поеду. Что, может, едем до одежки, а? Давайте. Магазин где? Нет, тачку я не возьму. А, возьму вот эту тачку. Хотя бы врезался и конец был мне. Едем хорошо. А, кстати, да. Поехали. Едем спокойно. Едем мы спокойно. Ай, давай. Чё? Вот, назад столкай тачку. И еще одну давайте. Едем спокойно. Так. Что-то там еще делаю будем. Ай! А, мы почти скоро приедем. Так. Сюда. Теперь сюда. А теперь прикол делаем. Так, так. А что я не могу?
Блин. Было круче, если бы я мог это сделать сам. На. Получилось. О, что, приехали? Хорошо, что приехали. Надо нет желательное оружие, конечно. Так, мы подключены к сети? Нет. Кстати, сколько сделаем? Впереди. Я могу сзади зайти? Вообще в легкую. Ого. Чем помочь? Здесь выбор-то. Что-то мне как-то сейчас неохота покупать. В другой раз. Типа, лучше оружие сначала накопить. Я только зловать здесь не могу. Ну ладно, тогда, наверное, закончу серию. Спасибо, что смотрели меня. Это была вторая часть прохождения Watch Dogs. Если вам понравилось, ставьте лайки, подписывайтесь.